Я сегодня буду папарацци. Привет. Как там дымилось? А, надо ему задымить. Есть у тебя зажигалка? Чувак, сейчас прикурим, Как вообще, давай, рассказ? подвигай. Оп, оп, оп. Вообще. Блин, кто догадался? Сейчас выпадет, наверное. Ну ладно. Кури, держи. Не Все, он докурил. Выплывание Титаников. Созрел? Блин, без фонаря там делать нечего. Но мы заплыли метров на 15, потом кромешная темнота, ты даже не видишь, что куда плывешь. Да, метров на 15.